Можливо, в тебе є якась спортивна мрія, що ти мрієш виграти? Який в тебе ця межа твоїх Ну, хоча б зараз поки у тріщина виграти. А потім посмотримо, не знаю. Сергій мрій. Миколаївич, які змагання ще у вас попереду, окрім всеукраїнських кубкових? Ну, як я сказав, вже октябрі місяці у нас фінал кубка, і соответственно треба готуватися до фіналу кубка. Единственное, что нашим ребятам не хватает, то, что показал второй этап, это опыт проведения боев. То есть в нашем регионе, к сожалению, это Донецкая область, Запорожская область, и область. Ну, как бы наш регион достаточно... Есть хорошие школы, но их мало. И вот сейчас в наших планах это и Бахчисарай поехать к ребятам, это и Полтаву поехать к ребятам, мы договаривались еще, и тоже Мариуполь. То есть боксировать, боксировать, боксировать с ребятами хорошего уровня, тем более у них, я перейти в Крыму, есть очень, очень хорошие, очень высокого класса спортсмены, тоже в Мариуполе, мы там встречались с ребятами, очень адекватные и очень высокого уровня, нам очень понравилось с ними сотрудничать. Та же Полтава, и собираются и по Влаграде проводить ребята чемпионаты области, и региональные турниры. То есть мы, в общем-то, расписали практически на сегодняшний день подготовку, Август, сентябрь месяц. Вот будем, будем пытаться. Чемпионат света вы в грудне, так? В октябре месяце, да. В жовтне. Ну, Кто ну... из Запорожьев в принимать участие? У всех вопрос сейчас, к сожалению, финансов. Насколько, насколько мне известно. Это, в принципе, какой из квалификации нема, так? Нет, там, а, нет, там допускается ниже, не ниже КМСника или мастера спорта. Это раз. Во-вторых, в любом случае у всех сейчас самая главная проблема в момент кризиса это отсутствие денег, к сожалению. И, как я уже сказал, туда ехать, с одной стороны, недорого, потому что это, это рядом, это Ялта, жить недорого, но взносы достаточно э, недешевые, и если заявляться, заявляться минимум надо в двух э, версиях. Это К1 тайский бокс, вот это там порядка 150 долларов плюс, ну, порядка там, 2000 гривен, на человека найти. Ну, вот, вот и все. Это единственная преграда перед нами. А где заходить находит финансы? СССР за власный рахунок? Да. <laughs> да, Мы все за за свой счет. Мы пытаемся сейчас развить клуб, развивая наши не один зал, там, а наши отделения по городу соответственно только за свой счет. Пока на сегодняшний день и я не знаю, хорошо или плохо. Но, а, по хорошо. Ну, по-моему, то тоже хорошо. А что есть шансы на этот спонсор? У нас там дюдейстив, убортив там есть свои покровители наверное, есть. Наверное, есть и... Чи ведется такая работа у вас? По их находжению спонсоров? Я понял, я понимаю. Мы плотно не вели пока на сегодняшний день. Вот так, уж плотно мы не брали за поиск спонсоров. По одной причине. То, что мне хочется поднять уровень наших спортсменов, нашего клуба до тоже даже с украинского, мирового. Потом оттуда уже стартовать. То есть все-таки для того, чтобы предложить... Это же... Алексей, это продукт, правда же? Такой высокотех... это, спортсмен, высокотехнологичный продукт. И для того, чтобы его финансировали, надо понимать, что это должен, должен быть уже хорошего уровня, о чем-то дальше говорить. Неинтересно ездить по Украине. По Украине мы сами за свои деньги можем ездить. Это, это неинтересно. Нам интересно дальше брать высоты мир, Европа и так далее. Вот это интересно. Сколько у нас в средки в розводку тайского бокса? Клубов? Клубов? Клубов два. Мы и Кросс. Скорпион и Кросс. Кросс, да. А Кросс где находится? На космосе. Кросс тоже брал участие на Кубке Украины? Да, да. У них брали. У них, у них Трофимов, Проценков 67. Хорошо выступили, проявили себя взрослых, да? Кто еще там ребята? ребят? Не знаю, как они Ну, в зале вы с ними спрямуетесь, вот так вот, в Запорежье? встречаетесь? Да. да. Просто мы встречаемся, да, но, то, ну, к сожалению, так вот так получается, что если э, у нас есть там 257, у них его вот сейчас нет. Ну и так далее. То есть как-то мы немножко состыковываемся. Там у нас есть ребята 75-71, у них сейчас там 67, 63, 60. То есть как-то вот немножко вот так. Поэтому немножко это не специально, так вот, так вот жизнь нас нас раскидала, как бы по разным немножко весам. У меня одни спортсмены, у них-то немножко другие спортсмены, другой весовой категории. Поэтому мы встречаемся, но для того, чтобы... Нарабатывать все-таки то, то дурое мистерство, которое, которое хотел увидеть, это, того уже Алексея, ну, нужны другие спортсмены, с которым он не видел, не встречался и для него не знакомы. Все-таки это уже наши знакомые, мы их всех знаем, не, не раз встречались. Зали, наскільки куча кадрів у вас в зале, в вашем да? клубе, так? Чи часто приходят хлопцы и там в боевых искусствах это не только у нас это борьба, бокс любые боевые искусства текучесть очень высокая из ну порядка там 100 человек если проходит зал порядка 100 человек если э, 5, человек отберут, в 5 человек отберутся 3-5 человек отберутся в группу э, высшего противного средства те которые будут хотят что-то добиться это, очень, это надо уже радоваться уже радоваться а на сегодняшних реалиях, к сожалению, сегодняшней интересной молодежи, еще, это еще меньше. Вот, поэтому процент очень маленький, очень небольшой. Что ж, за интервью У нас в гостях были Сергей Бухин, тренер советского бокса, и его подопечный Олексей Янин. Успехи вам в на международной арене. А мы вернемся в студию за несколько минут после музычной паузы.